спрашивают, до каких пор нам нужно спать с этим аппаратом, я всегда отвечаю, что до тех пор, пока не произойдет какого-либо эффективного способа модификации образа жизни, помимо этого аппарата. То есть снижение веса не менее чем на 10%, отказа от алкоголя и курения. Если пациенты начинают заниматься физическими аэробными нагрузками, делать дыхательную гимнастику, все, что может улучшить тонус верхних дыхательных путей, в том числе СИПАП-терапия. И вот уже в долгосрочной перспективе, если все эти меры приняты, можно говорить о том, что да, у пациента появилось на 50% меньше остановок дыхания во сне. Тогда мы можем смело ему сказать, что в данный момент временно мы разрешаем вам остаться без этого лечения.